но если в душе у нас все хорошо, то и стихи светлые. Продолжить. Пробегусь немного босиком, разрывая пелену дождя. Мокрый город с детства мне знаком, ручейки по улицам звенят. Пузыри на лужах, стук в ушах, словно ритм невидимых сердец. Радуга и капли на цветах. Красота какая, Бог творец. Я на самом деле сегодня к ВМФ совсем не готовилась, но пока вы выступали, я тут набросала. Мы с вами на суше, над волнами реет туман. Весь берег в ракушках, закат, корабли, океан. Тельняшки, матроски встречают родные друзья. В зубах папироски, сквозь дым запашок вискаря. С днем флота поздравим, родная отчизна, ваш долг. Морской флаг прославим, под гимн не засядем за стол. 7 футов под килем, чтоб шторм обходил стороной. Служить вы решили, но отдых вам нужен порой. Меня называют все время рентгенологом. Эта книга посвящается моим детям, внукам и правнукам. Посвятить тогда, да? Друзья мои, стихи приходят неожиданно. Бреду лесной тропинкой и сосны до небес. Ветвями обнимает меня могучий лес. Здесь пряно пахнет мятой, полынной горькотой. Жизнь не была доселе еще такой простой, еще так воедино мы не сливались с ней, чтоб стать цветочной пылью или шелестом ветвей, чтоб сердцем отозваться на нежный птичий крик и ощутиться в путах тончайших повелик, а поутру проснуться в предчувствии того, что будет вечно это с природой единством. Как славно все на свете, и солнце надо мной, и родина, и дети, и дом, и мы с тобой. И существует, чтобы давать какие-то полезные советы. Я на коротке. Очень коротко. Только полезные. Только полезные. Я вам говорил как-то, что самым главным врагом в нашем возрасте, молодом, является лень. Лень. И вот как излечиться от этой лени, я попрошу президента буквально 5 минут. Можно? Короче, 3 минуты. 3 минуты. 4. 3 не надо. За 10 надо ложить. В далеком 79-м мне посчастливилось быть в путешествии по Средней Азии. Там при посещении Бухары мой приятель поведал мне одну забавную историю, связанную с этим местом и прочее. Так вот, моя зарисовка называется «Сила воли». Она может быть интерпретирована еще где-то. Повелитель Бухары, великий Бабахан, умирал. Вот уже многие недели он был прикован к своему ложу. Лучшие лекари Востока пытались вырвать его из лап смерти, но, увы. Визирь и министры стали готовиться к худшему. Однажды утром перед городскими воротами Бухары стал Дервиш, худой, в лохмотьях, с длинным посохом. Стража задержала его. Куда? Я пришел излечить повелителя. Ты? Да, я. А пришельцы доложили визирю. Вот он перед ним. Ты действительно заявил, что можешь излечить владыку? Могу. А ты понимаешь, что если твои слова окажутся пустышкой, ты лишишься головы? Я понимаю, но у меня есть условия. Во время лечения в покоях владыки не должно быть ни одного человека. И еще. К навязи у городских ворот привяжите самого быстрого скакуна из его табунов. В переметные суммы при седле положите 10 тысяч танга. Посовещавшись с министрами, визирь принял предложение. И вот Дервиш перед владыкой, тот обездвижен, живыми оставались только глаза. Наклонившись к его лицу, он произнес: «Наконец-то, мерзкая тварь, мы наедине с тобой. Наконец-то я могу высказать тебе все, что думает о тебе твой народ. Ты загубил тысячи людей в своем ханстве и за его пределами». При этих словах
Глаза повелителя стали наливаться кровью, а Дервиш продолжал сыпать, и, наконец, ты пристанешь перед Аллахом, и он пошлет тебя в ад, и там черти будут жарить тебя на сковороде, и жалкие куски твоего поганого тела разбросают шакалом. Апофеозом лечебного процесса стал момент, когда Дервиш помочился в лицо повелителя. Рука того вздрогнула и потянулась к мечу, лежавшему рядом. Увидев это движение, Дервиш вышел из покоев. Все, я сделал свое дело, можете убедиться. Визирь и министры бежали в покое владыки и увидели, что он пытается встать на четвереньки, опираясь на меч. Они подняли его на ноги, и первое слово, какое он выдавил, было «коня». И вот Бабахан в погоне, в сопровождении свиты, мчится, повторяя одно лишь слово – догнать, догнать, догнать. Но не надо забывать, что под седлом у Дервиша был лучший скакун из его табунов. И в какой-то момент владыка почувствовал ветер степи на своем лице. Он жив, он в седле, рука сжимает меч, жизнь возвратилась, и Бабахан остановил погоню. Спасибо. Вот что значит доктор, да? Военно-морской флот – наша сила и оплот, наша гордость, наша слава. Пусть крепнет наша держава. Мой город и страна, у нас судьба одна, чтоб взрослые и дети жили счастливо на свете, чтобы мирный наш покой не нарушил враг лихой. Морские наши рубежи охраняют моряки. Дмитрий Донской и Петр Великий, маршал Устинов и вице-адмирал Кулаков, крейсеры наши, цари океана, каких не видывал в мире никто. Подводные лодки все им подстать, чтоб родину мать могли охранять. Живи, страна моя, огромная Россия, и не сломить врагам тебя, когда в тебе есть сила. ЮНЕСКО. 14 лодок ушли в глубину сражаться с врагами в кромешную тьму. Что с ними случилось, знает Христос. Как всплыл Маринеско, извечный вопрос. Он чудом вернулся, живой оказался. Он мог рассказать, но он отказался. Понять его могут, кто все пережил, кто с морем боролся и выжить спешил. История знает лишь имена, что к нам не вернуться уже никогда. Пусть жены скорбят, что вдовами стали, пусть матери плачут, что им внуков не дали. Подводная служба не дает нам ответ, где кости покоятся, кого уже нет. Пусть память живет, кого уже нет, а воины уйдут, оставив без след. Пусть живет человек, не имея врагов, а товарищей верных во веки веков. Чтоб имел он партнеров по делу всегда, чтоб друзья выручали, если беда. Эта история реально была. Легендою стала Маринеске судьба. Спасибо. Про погоду, да? Лето 17-го года. То дождь землю жжет от зари до рассвета, то солнце печет, ведь все-таки лето. Пусть и по-зимовому под осень одеты, цветут все газоны, все-таки лето. Мы все в ожидании и зноя, и света, и в море купания. Ведь все-таки лето. Ругать всю природу – последнее дело. Ну как же народу открыть свое тело? Надеюсь, получим с весенним приветом сезон самый лучший на смену не лет. А теперь чуть-чуть наберитесь терпения. Я прочитаю стихотворение не свое. Стихотворение о подлинных событиях, которые произошли с моряком, подводником, нашим коллегой, который недавно принят в наш союз, Дмитрием Михайловичем Бакшиевым. Подлинные события в ночь с 13 на 14 июля в многопрофильной больнице. Опять врачи.
у Божьего порога, у входа в Божий обитель. Стою, держась за образа. О, Херувим, пропустите, они потупили глаза. Играл невидимый оркестр, и ангельские голоса витали надо мною в бездне, в сиянии звездного венца. А черти черной толпой друг друга в самый край толкая, теснились ниже круга рая. И вышел главный, весь седой, спросил: зачем пришел так рано? Ты нужен там, спеши домой. Или опостылил дом родной. И подтолкнул слегка рукой. Незваный гость летел назад, не принятый, как говорят, и, приступая все границы, минуя арт, попал в больницу. Лежу, невольно подключаясь то к капельнице, то к экрану, в которой никак не стану в нем ясно все одним врачам, а вовсе недоступно нам. Муть в голове, уколы в теле, а время, что всегда летело, тащится мимо старой клячи. В раздумье я, что это значит? Врачу зачем ты не сказал, что сердце для давно страдало? Он, как фамилию услышал, за земляками признал. Мой род, мою казачью долю и памятник, где на коне сидит мой дед при полной воле в родной сибирской стране. Судьбу с Бакшеевым делил казачий атаман Семенов. На Блюхера же дед ходил. Потом в изгнании он водил в Китае, 20 лет прожил, там строил церковь под Харбином. А в дни войны весь род старинный Бакшеев писал строкой, сдав деньги в самолет-то строй. Чем подтвердил, как говорят, добром мастят другого. В Москву Лилянку заманили и в присвоении обвинили казной царя, что решил он под Чехом вел за кордон. Он отрицал его в Италии, казаков с ним расстрелять. И только хитрый атаман Семенов спорился и сбежал. Все обвинения отменили, но где он похоронен, скрыт. Мой доктор, как буран бурану, готов помочь мне всей душой. За дедом человек большой, от всех болезней излечиться я помогу моей больнице. И в интенсивной терапии меня как следует лечили. 3 капельницы в день давали, но сумасшедший пульс не сняли. Тогда решил земляк новатор, вновь подключим дефибриллятор. Пульс стих, давление в раз не стало, и я заснул, как не бывало. Слетел и попадаю в Богу. Стою у главного порога, но почему-то дверь закрыли, и сам вниз спустили. Очнулся, тихо спит сосед, мерцает прикроватный свет, а за окном штормит и воет ветрюга. Чтобы не беспокоить, нажать тем кнопки никого, я отстегнулся от всего и бодро в туалет пошел. Потом не помню ничего, как будто бы по стенке брел, но только коечки коснулся, весь мир в глазах перевернулся. Пройдя легко сквозь потолок, я в черноту земли воткнулся, как будто черт меня волок, схватив подмышки в преисподней. Он выжидал с утра сегодня и вырубил весь организм, и сердце выключил, и жизнь. Подвешенный болталось где-то меж тем и этим нашим светом. Но кто-то звал меня и ждал, и Божьим словом отнимал у всех чертей и возвращал. Я вновь прошел сквозь потолок, смотрю, уже переполох моей ползать. Много гамма, сестрички прочь строкача, и ты чуть без конца упрямо дефибриллятор, дефибриллятор 3 врача. И 3 бригады на чеку поочередно, вероятно, хлопочут, чтобы вернуть обратно. А я хочу, но не могу. Зато опять взлетел над койкой, но Бог махнул рукой, и только. Я что тебе велел? Живи, на небо больше не дави. Когда понадобишься тут, не беспокойся, позову. Смирился, датчиками связан, дежурный персонал наказан. Конечно, мне не привыкали взлетать на небо и слетать. Да я и пожить еще не прочь. Мой друг Гуран провел всю ночь. Власть спускал с меня с экрана, чуть задремал лишь утром рано. А чтобы его не разбудить, я спал, грехи свои твердить.
а хочется. Каяться надо. Спасибо. Очень Квадратик, треугольник, вышли погулять. Круг, квадратик, треугольник, вздумали играть. Круг сказал, что он собака, треугольник, что медведь, а квадратик улыбнулся и как тигр стал реветь. Круг, квадратик, треугольник денежку нашли и решили угоститься чаем от души. Круг купил себе конфеты, треугольник мармелад, а квадратик улыбнулся и прибавил шоколад. Круг, квадратик, треугольник к речке подошли, согласились, что купаться здесь они должны. Круг поплыл на палочке, треугольник на сучке, а квадратик улыбнулся и остался на песке. Тихо вечер наступает, сонная пора. Круг, квадратик, треугольник знают, спать пора. Круг улегся на подушку, треугольник на кровать, а квадратик улыбнулся, на диване стал зевать. Завтра день настанет новый, выйдут утром погулять. Круг, квадратик, треугольник, чтобы поиграть. спасибо. Морского флота, который объявил Георгий Петрович, это всероссийский праздник. Праздник, который мы должны любить, и моя семья его любит, потому что у меня муж был тоже моряком, рыбаком, и служил в военно-морском флоте. Но, вы знаете, вот при Калиакре и в битве морской Тендры командующий русской нашей эскадры смелой атакой Федор наш Ушаков победил флот турецких жестоких врагов. Русский наш адмирал, флотоводец Ушаков, ты достойно сражался, побеждая врагов, и во славу России русский флот боевой с победой великой всегда возвращался домой. Адмирал Ушаков побеждал не числом, а умением. Боевой корабль Рождество Христово вел с терпением, чтобы флот турецкий в бегство обратить и врагов России смело победить. Русского флота живая легенда, Ушаков адмирал, ты умело на море всех врагов побеждал, и Черное море непокорных смывал водой, и флот наш с победой 43 раза возвращался домой. Русский наш флотоводец, победоносный адмирал, в сражениях морских поражений не знал. Он праведный воин из Синаксар жил строго, и достойную честь заслужил он пред Богом. В 2001 году Русская Церковь Православная праведного воина Федора прославила. В честь непобедимого адмирала совершен крестный ход. В нем участвовал весь военно-морской флот. Адмирал перед боем молился, Бога правды благодарил за то, что в сражениях его моряков он хранил. Теперь мы можем возвысить к небу свой глаз. Святой праведный воин Федоре, моли Бога о нас. Он стал Еще Калининград. к 70-летию юбилея нашего города. С Калининградом старый млад шагают в будущее вместе. Здесь возродился город-сад. Мы православие град окрестим. Пусть под защитой будет город того, кто как награду нам его вручил. Пусть воин-победитель будет молод, хотя давно он здесь почил. Он здесь возлег, как семя богатырское, чтоб мир в Европе утвердить и море под названием Алатырское для мирных трудов посвятить. Гордимся мы тобой, наш град, твой юбилей для нас так светил. Ты наш родной Калининград, тебе всегда попутный ветер. Пусть гордо реет русский триколор, и флаг Андреевский над морем вьется. Морской Балтийский наш простор на 20-мильной зоне познается. Пусть будет мир в Балтийском море, куда ушли за рыбой наши корабли. Они рыбачат на морском просторе, чтобы добычу в русский край вести. Наш русский город Калининград, он твой давно Россия мать, и стал цветущим, словно райский сад. Да будет вечно победно он стоять.